Скрипучие ветви леса шептали тайны, которых лучше не знать. Лиза, молодая астрологиня, отправилась туда, чтобы составить уникальный натальный гороскоп, но нашла нечто гораздо более зловещее. В глубине леса она наткнулась на старое зеркало, покрытое мхом. Она увидела в отражении не себя, а свое дубликат, который улыбался зловещей улыбкой. «Ты забрала мою жизнь», – прошептал он, и Лиза почувствовала, как ее тело наливается холодом. Внезапно зеркало затряслось, и дубликат протянул руку сквозь стекло. Лиза почувствовала, как ее тянет внутрь. Ее крик разнесся по лесу, но никто не пришел на помощь. В следующий момент она очутилась по ту сторону зеркала, наблюдая за миром глазами своего дубликата. Теперь она была пленницей, и ее новая реальность была кошмаром. Каждый день она видела, как ее дубликат живет ее жизнью, наслаждаясь каждой секундой, а она остается запертой в холодной зеркальной тюрьме. Лиза поняла, что ей никогда не вернуться, и ее натальная карта предсказала это, но она не поняла знаки. Теперь она была просто тенью в зеркале, а ее жизнь принадлежала другому.